Здравствуйте, дорогие друзья! Предлагаю сделать сегодня общий расклад на месяц с помощью цыганского расклада. Довольно-таки популярный расклад. Существует множество его вариантов. Я думаю, все вы слышали такие расклады. Стучит, гремит, на пороге стоит. Ну, вот этот расклад из этой же серии, только немножко такая укороченная версия. Здесь будет всего 4 позиции. На дороге, на пороге, в дверь стучит, через порог ступает. Видео можно посмотреть в качестве обучающего, если вы изучаете систему Ленорман, посмотреть просто как примеры, как схему, как трактовки. Но можно посмотреть и как онлайн-гадание. Я буду делать 2 варианта. Это будет первый вариант. Второй вариант можно выбрать свой вариант и посмотреть в качестве прогноза, для себя лично, например, или для интересующего вас человека. Можно загадать на себя и, например, на свою вторую половину, или на кого-то одного. Будем делать расклад на ближайший месяц. Начнем с первого варианта. К конкретному месяцу мы привязываться не будем, это просто общий расклад на месяц, актуальность видео с того момента, когда вы открыли это видео. Итак, 4 позиции, как я уже сказала. На каждую позицию будет по 5 карт. Первая позиция на дороге. Это те события, которые случатся в течение месяца. Это более отдаленные перспективы. Может быть, эти события будут несколько так пролонгированы по времени и так или иначе давать отголоски на протяжении всего периода. Что-то вначале начнется, растянется и только, например, к концу месяца завершится. Какие-то такие растянутые, наверное, по времени события, которые не в самые короткие сроки разрешатся. Так, на дороге. События на дороге, 5 карт. Вторая позиция на пороге. Это события в течение 2 недель. Следующая позиция в дверь стучит. Это события ближайших 2 дней, 2-3 дня. И на порог ступает. Это те события, которые задержатся, которые будут очень важные. Какие-то итоги месяца или то, что перенесется в следующий месяц. Итак, начинаем рассматривать отдельно каждую позицию, выкладывая карты в линейку. Итак, первая позиция на дороге. Это те события, которые произойдут в течение месяца, могут быть такие длительные. Выкладываем в линейку. Так, я начинаю трактовку этих линеек с центральной карты. У меня она основная, это как может быть общий такой сигнификатор, общий вектор, общая тема, от которой я начинаю отталкиваться. И уже в привязке к сигнификатору, к теме трактую соседние карты дуадами. Это своего рода может быть такая предыстория, присказка, а это во что все это будет выливаться, к чему все это приведет. Что я здесь вижу? Карта Солнца, события в течение месяца, какая-то радость, счастье, успех, удача. С чем она будет связана? Может быть еще прояснение какой-то ситуации, что-то, что будет греть. Что же будет греть? Будет греть ситуация с мужчиной. Со второй, может быть, половиной, может быть, вы кого-то загадали, либо если одиноки, то это актуальность темы личной жизни, встречи, может быть, какого-то мужчины. Но здесь ощущение, что все-таки есть у первого варианта человек, который вас интересует, с которым есть несколько, может быть, такая запутанная, непростая ситуация, вопросики, так скажем, может быть, эта ситуация даже не одна. В поиске каких-то ответов, решений и, собственно, об этом поиске нам и вторая дуада справа от Солнца тоже говорит. Карта лупа и карта книга. Поиск каких-то знаний, ответов и так далее. Но, судя по Солнцу, она у нас здесь основной вектор, здесь прояснение ситуаций, которые были непонятны, запутаны с вашей второй половиной, или с интересующим вас мужчиной. Если все-таки первый вариант одинок, то здесь найти какого-то мужчину, который будет вам интересен. Найти, может быть, к нему подход, либо найти какую-то общую, может быть, точку соприкосновения, переписка.
Возобновление общения, если у вас есть партнер, с кем есть сейчас, может быть, там тишина, молчание, ну, конфликт, может быть, да, или какая-то такая, ну, непростая ситуация, в которой вы пытаетесь разобраться. Ну, вот, собственно, да, будете в течение месяца искать ответы, что-то решать, разрешать с мужчиной, да, общие какие-то, может быть, нюансы. Ну, собственно, разрешите их, да, то есть покопаетесь там в информации, соберете информацию, там найдете подход, будет переписка, если все-таки сейчас ее, например, нету, да, или продолжение общения, если все-таки сейчас как бы более-менее все нормально, но все равно что-то беспокоит. Найдете ответы, да, будете искать подходы к друг другу. И все-таки вот по Солнцу, она у нас здесь как основная такая, да, карта-указатель, освещает нам весь вот этот вот путь, такой непростой, так скажем, да, говорит о том, что найдете все-таки ответ, найдете, ну, какой-то, может быть, ключик тоже, да, к взаимопониманию и выход, собственно, вот из этого самого лабиринта взаимоотношений. Ну, либо, если одиноки, то интересный мужчина вам встретится. И здесь тоже будет период узнавания, может быть, да, поиска там подхода, что там нравится, что не нравится. Ну, в общем, здесь какая-то приятная такая вещь, лучик света в конце тоннеля. Ну, и поиск удовлетворяющих обе стороны ответов. То есть на протяжении всего периода будет очень довольно-таки актуален вопрос взаимоотношений, общения с мужчиной и поиск выхода, который найдется, собственно, из запутанной ситуации. Вторая позиция на пороге. Да, те события, которые будут актуальны в течение пары недель. Здесь выпали вы сами, актуальность какой-то вашей темы. Здесь какая-то неприятная такая вещь произойдет, но завершится она гармонично. Я здесь вижу конфликтную ситуацию, причем довольно-таки такую напряженную, какой-то переходный такой трансформационный момент, но очень благоприятна здесь лилия. То есть, ну, вообще, даже если вот памятуя первую позицию, как-то у вас вот в взаимоотношениях, в принципе, с людьми, это может быть как мужчины, так и женщины, ну, какой-то напряженный такой фон идет. Причем нет ощущения, что это новые ситуации. Здесь вы можете что-то завершать, что берет свое начало из предыдущих периодов. То есть какие-то напряженные такие вещи, связанные с третьими лицами, да, с людьми. Но здесь, ну, скорее женский пол, да, вот змея здесь выпала, мы ее можем, конечно, на другой колоде дополнительно уточнить, чем, с кем она связана, но здесь в целом идет очень такая неприятная ситуация, конфликтная ситуация, ссора, разлад, ну, какое-то очень напряженное общение. Но это не новое, я не думаю, что это вот вдруг что-то внезапно свалившееся, это может быть продолжение какой-то очень напряженной такой ситуации. С женским полом какая-то врагиня, враг, неприятная личность, которая против вас там ополчилась, конфликтует. Но очень благоприятно, повторюсь, лилия, потому что она говорит о гармонии. То есть это очень гармоничное завершение конфликтной, напряженной, стрессовой ситуации. Помириться, либо выйти победителем из, ну, такой напряженной, да, ситуации, когда вас, может быть, хотели там опорочить, либо как-то наехать, либо постоянно наезжали, либо будут вот в течение 2 недель, да, как-то пытаться задеть вас негативом, слить на вас какой-то негатив. Кто-то активизируется такой неприятный, со злым языком, да, очень такая какая-то вампирская тут такая личность идет. В принципе, да, какой-то отток здесь энергии идет. Ну, собственно, да, в течение 2 недель удастся это как-то стабилизировать и прийти к гармонии, завершить конфликтную ситуацию, ну, любым гармоничным для вас способом. Для кого-то это будет, например, примирение, для кого-то это будет успешное выметание какой-то вот там врагини или избавление вот от этой самой неприятной ситуации. Возобновление, может быть, общения, но опять-таки примирение, потому что, например, тот конфликт, который произойдет, либо уже произошел, и вы его все еще будете переживать, вас, например, угнетает. Ну, такое бывает, когда ссоришься, например, с близкими, да, людьми, да, неприятно, тебя задело, но все равно кошки на душе скребут, и хочется как-то вот все-таки гармонизировать эти процессы, и вам, собственно, это удастся. И здесь вот, да, карты говорят о том, что придете к гармоничному решению в конфликтной, острой, напряженной ситуации. Через отметание, ну, так скажем, негатива. О чем здесь может говорить вот это вот, собственно, 2? Да, ну, это старая какая-то ситуация. То есть я здесь не вижу все-таки, что ситуация, ну, так скажем, нова.
ситуация обмана, либо какой-то хитрости, то здесь, да, действительно, ну, какой-то вражеский клан, может быть, да, какая-то неприятная хитрая личность, ну, с которой вот напряженные, скользкие такие взаимоотношения, или кто-то, кто провоцирует конфликты. Это чисто лично ваше, то есть это не негатив там в сторону вашего мужа, там детей, да, это чисто идет в вашу сторону. Но вы от этого избавляетесь очень гармоничненько, так скажем, да, экологично для вас. События ближайших 2 недель. Дальше события, которые в дверь стучат, это события вот ближайших буквально пары дней. Крысы. Ну, тут какой-то прям такой напряженненько. Вот опять, да, смотрите, леса. Что-то какое-то вражеское племя прям против первого варианта тут ополчилось. Аисты. С одной стороны, карта перемен, изменений. Она у нас как основная здесь, да, как сигнификатор. Идет, вот опять идет очень какая-то важная ситуация, поиск решений, ну, в ситуации вот какой-то хитрости, обмана. У вас то лабиринт, да, вот из первой позиции, то змеи. В общем, такой, наверное, период, ну, довольно-таки скользковатый, и так как эти карты, то, что в дверь стучит, это события ближайших пару дней, то опять у меня подозрение, что с подобным, с чем-то вы уже столкнулись. И сейчас вот в ближайшие несколько недель будете это все как-то завершать. Здесь опять какая-то личность, да, которая топчется на пороге и несет, собственно, да, неприятные какие-то вещи, которые могут влиять на ваши планы, на ваши какие-то перспективы. Ну, здесь вот какой-то лазутчик такой, да, какой-то влазень прям. Кто-то с хитрыми какими-то планами пытается в ваше пространство влезть всеми возможными, может быть, да, какими-то способами, которые ему доступны, прикидываясь, может быть, да, там, другом, или кто-то будет давать неправильные советы, да, в результате чего вы примете неправильное решение. И здесь вот как совет, не слушать, наверное, советы других людей, потому что они могут быть деструктивными, но вообще, в принципе, думать о тех решениях, которые вы принимаете, потому что есть риск пойти как-то вот не тем путем и немножко себе подпортить картину на ближайшие такие перспективы. Да, тут крест и крысы, так, ну, какие-то неприятности, потери, закрытие каких-то возможностей вследствие неправильно принятых решений, которые вам в том числе могут нашептать. То есть будьте внимательны к окружению, кто-то вот хочет повлиять на ваши планы. Если речь еще здесь может идти о подготовке к поездке, какой-то важной дороге, перемещении, да, либо гостях, либо вы собираетесь кому-то в гости поехать, но здесь тоже могут быть такие вот напряженные моменты, опять-таки из-за третьих лиц. Кто-то может резко планы поменять, например, да. Или кто-то заболеет, вот тоже выльется вот в такой некий стресс, необходимость срочно что-то там, да, не по вашей вине, не по вашей инициативе, не по вашему желанию пересматривать, что, да, вот приведет к каким-то потерям, нервам, переживаниям, возможно, дополнительным тратам. Итак, последняя у нас позиция, на порог ступает, что же у нас задержится, ну, какое-то важное что-то, с чем вы перейдете в следующий этап. Клевер, башня, птицы, хлопоты, денежки. Какой-то здесь финансовый уже аспект идет. Хлопоты в казенном доме, которые пройдут довольно-таки успешно, связанные с деньгами. Успешно похлопочете. Также это может быть и, собственно, сама прибыль. Да, это и зарплаты, например, и повышение, может быть, да, у кого-то небольшой такой будет денежных средств. Если собираетесь пойти в казенный дом, ну, в какую-то государственную структуру, может быть, да, там в МФЦ еще, в какой-то фонд или пенсионное что-то, для оформления различного рода пособий, там пенсий, каких-то надбавок, или наоборот, чтобы какие-то льготы, да, вам там дали. Здесь все, в общем-то, пройдет успешно. Успешные договоренности по поводу темы денег, прибыли, каких-то возможностей, или сократить что-то, например, да, например, уменьшить там плату там, налогов, например, да, или сократить оплату там, за обучение, например, либо что-то дешево или с выгодой для себя, ну, так скажем, урвать. То есть успешные хлопоты, связанные с делами, с деньгами, с казенными домами, бизнесом, да, и так далее. Здесь какие-то возможности могут открыться. Кому-то суду дадут, кому-то дадут ипотеку, кто вот хочет, да, кредит на выгодных условиях, что-то выгодно оформить в плане имущества, да, точнее в плане финансов, в имуществе, например. Актуальной может быть тема
там, к покупке, продаже, ремонта, да, и вот здесь тоже какие-то хорошие скидки, например, либо быстро там поставят в очередь, да, на оформление государственных там этих бумажек, к присвоение там номеров каких-то кадастровых, еще что-то такое. Удачные вложения также могут быть, да, то есть период еще благоприятен, например, чтобы открыть какой-то счет, вот как вариант, да, во что-то вложиться, что-то выгодно продать, от чего-то выгодно избавиться. Ну, вот в таком плане, в таком ключе. Ну, я бы сказала, месяц довольно-таки у вас суетный, очень много третьих лиц, и ну, вроде как бы здесь на конец периода, тут глобального стресса как такового нет, но в бытовом плане, в бытовом аспекте какие-то неприятные личности могут пытаться портить вам картину жизни, да, но здесь еще положительный вариант, положительный, точнее, момент с противоположным полом, что удастся все-таки как-то более-менее, да, там, наладить отношения или более-менее как-то понять цели, планы друг друга, вот по первой позиции я смотрю, да, постоянно выяснения какие-то, да, то с одним, то с другим, то с третьим, все какие-то у вас такие скользковатые личности вокруг вас могут находиться. Переходим мы к следующему варианту, ко второму варианту. Посмотрим события ближайшего месяца, второй вариант. События месяца, второй вариант. Первая позиция, 5 карт на дороге. Это события, которые произойдут в течение месяца, либо будут происходить в течение месяца, такие длительные какие-то, растянутые по времени, с итогом, например, который, да, проиграется только ближе к концу периода. На дороге. На пороге. Это события ближайших 2 недель. В дверь стучит события ближайших дней. Через порог ступает, это важные какие-то события, которые надолго с вами останутся, либо итоги месяца, или то, что перетечет еще в следующий месяц. Итак, начинаем рассматривать каждую стопочку отдельно. Первая стопочка на дороге. Это события, которые произойдут в течение месяца. Я начинаю читать центральные карты, это сигнификация, основная карта, вектор развития. Здесь выпала карта «Медведь», благоприятная карта, третье лицо, человек, мужчина, который важен для вас будет в загаданный период, а соседние карты я читаю как события, которые будут связаны с ним. Ну, некая, может быть, такая предыстория, либо что сначала и к чему все это, собственно, будет приводить. Ну, или как-то вот ситуационно по интуиции. Я здесь вижу актуальность темы мужчины. Мужчина значимый, с характером, может быть добытчик, может быть супруг, либо ваш постоянный партнер. Здесь актуальность темы семейной жизни, конечно, идет. Здесь выпала карта женщины и аиста, конечно, это семья, либо близкий человек, либо, в принципе, да, вот актуальность, может быть, кто не живет еще вместе, там, совместного проживания, видеть гнездышко, обустраивать гнездышко, думать по поводу совместного будущего, обустройства, может быть, жилья, покупки, может быть, поездки, и там подготовка к оной, либо уже сама дорога, да. Также я здесь вижу благоприятные карты клевер и письмо. Это приятное общение, приятная коммуникация. Может быть, здесь кто-то общается с мужчиной, либо будет общаться с мужчиной на протяжении всего периода, кто находится на расстоянии. Новости от этого мужчины будут вас радовать. Это приятные новости. Кто все-таки собирается в дорогу с мужчиной, со своим постоянным, да, партнером, то это тоже приятное времяпрепровождение, где вы будете прекрасно, собственно, общаться. Благоприятен период, в принципе, для вообще любых семейных каких-то начинаний, для оформления бумаг, для переезда, для покупок довольно-таки крупных в дом, для подготовки к перелету, к переезду, к поездке, для бумаг.
официальных, да, в принципе, для общения и коммуникации с вашими родственниками, с близкими. Для тех, кто одинок, это интересный мужчина. Встреча, знакомство, приятная переписка. Опять-таки, мужчина может находиться в неком таком отдалении. Ну, я здесь вижу приятные перспективы и приятное общение с противоположным полом. Такая сильная здесь позиция, ну и перспективные какие-то отношения, перспективное общение. Вторая позиция. Также здесь кто-то может вот из противоположного пола вам какую-то важную новость сообщить. Ну, приятного, опять-таки, характера, например, что он там готов там о вас позаботиться, либо какой-то, не знаю, какая-то помощь, какая-то поддержка, решение какой-то вашей проблемы. Если ждете от кого-то сообщения с нужным вам результатом, вы его дождетесь. На пороге. Это событие, которое произойдет в ближайшие 2 недели. Ребенок, сердце, змея, крест и еще одна змея. В этой колоде дополнительные карты, некоторые карты задвоенные, например, здесь 2 змеи, несколько птиц, несколько детей. Здесь у нас сразу выпало 2 змеи. Здесь очень такое интересное сочетание получилось. Основная карта сигнификатор. Это у нас змея, которая уползает, которая здесь у нас меняет кожу. Соответственно, это перемены, это изменения. Они очень важные для вас по кресту. Причем эти изменения, какая-то ситуация будет не самая, может быть, приятная, но ее, может быть, сложно избежать, она должна будет произойти. Но удастся избавиться от какого-то напряженного момента. Вот здесь вот змея у нас, видите, такая злая, да, соответственно, это уже напряженный момент, ну, это действие, например, врагов, судьба злодейка, да, какие-то испытания, какие-то уроки, которые вы успешно пройдете. То есть это завершение неприятного цикла, да, закрыть какие-то старые там неприятные двери, либо если будут возникать острые, напряженные, ну, например, та ситуация, связанная с общением, какая-то темная такая, может быть, ну не черная, может быть, полоса, но неприятный момент, такой давящий, но он идет как урок, он важный, он принесет вам перемены. Возможно, изначально покажется, ой, какое тяжелое испытание, но его нужно пройти для того, чтобы очиститься, для того, чтобы получить какую-то новую в итоге и светлую эмоцию. Если будут происходить конфликтные, напряженные моменты, либо они у вас уже есть, то ситуация начнет меняться в положительную сторону. Такая линейка показывает на примирение, например, на обретение нового чувства, новой любви, завершение старого неприятного цикла, да, когда был период каких-то уроков, напряжения. Ну и здесь у нас чистое, новое, обновленное сердце. Это может быть, да, вот примирение, кто в ссоре, либо если будет происходить какая-то, да, вот такая напряженная ситуация с вашим мужчиной, с кем-то из близких, то это тоже, да, вот разрешение в положительном ключе, примирительные беседы, возобновление общения с кем-то, приятные какие-то, ну, тоже разговоры, да, ну, здесь чистое сердце, освобождение сердца от неприятных каких-то тягостных таких вот чувств, избавление, может быть, еще от какого-то врага, да, острой такой тоже неприятной какой-то ситуации, которая вот тяготела вас, ну, или будет тяготить. Кто одинок, это может быть, вот, да, в прошлом был какой-то напряженный, так скажем, такой вот опыт, и собственно, эта ситуация тоже начнет меняться. Ну, здесь очищение сердца. На сердце было сначала тяжело, плохо, предательство какое-то, либо вот ощущали себя преданной. Ну, эта вот ситуация начнет меняться к лучшему. В дверь стучит. Это событие ближайших нескольких дней. В дверь стучит. Что-то с деньгами будет. С деньгами. Тут интересно. Интересная такая вещь. С одной стороны, деньги пришли, вот, собственно, доход здесь идет, хорошие, причем такие, может быть, деньги, либо те, на которые вы рассчитываете, даже, может быть, немножко побольше. Это могут быть еще и приятные траты на красоту, например, на обновление себя, да, это могут быть и массажи, и салоны красоты, может быть, кто-то купит абонемент в фитнес-центр, ну, либо какой-то на отдых, например, потратится. Деньги, с одной стороны, приходят, но с другой стороны возникают какие-то впоследствии, может быть, траты, на которые вы не рассчитывали. То есть здесь, да, такая информация, которую не ожидали, и она заставляет, вот, ну, дает тяжесть, так скажем, да. Гора из-за того, что было что-то неизвестное. Вот деньги пришли, хорошие такие деньги, да, там зарплата, премия, подарок какой-то, повышение, может быть.
но тут же там, да, куда-то разошлись, и плюс еще возникла, ну, какая-то непредвиденная трата, ну, которая довольно-таки для вас будет значимой. Может быть, еще здесь траты, связанные с чем? И с поездками, и с ну, какой-то, может быть, информацией. Для того, чтобы что-то получить, да, какую-то информацию, какую-то услугу, нужно будет, ну, неплохо так, может быть, заплатить. То здесь вливание еще, может быть, да, каких-то ресурсов. А может быть, еще у кого-то траты, связанные с обучением. Необходимо, захочется, например, что-то, например, давно о чем-то мечтали. Я имею в виду в плане обучения. Получили деньги, там, на что-то потратились, а вот на обучение уже как бы, да, может, тяжеловато, так скажем, вот эта вот статья расхода даваться. То есть будет какая-то статья расхода, на которую надо будет как-то вот, не знаю, поднакопить, что ли, либо напрячься и найти эти деньги. То есть ситуация вот с финансами внезапная какая-то, неожиданная. В ближайшее время как-то вот поволнует. Ну, либо, может быть, то, что хотели купить, вот сейчас, когда уже все готовы приобретать, вот возьмет и взлетит в цене, например. То есть здесь какая-то вот ситуация такая неоднозначная с деньгами, какая-то 50 на 50, и будет радовать одновременно, и вот одновременно, ну, со сложностями придется столкнуться, что-то преодолеть, что-то неожиданное. Ну, и о чем заранее, например, сложно было там догадаться, либо предугадать. Так, и последнее, через порог ступает, это события важные, они останутся надолго, либо перетекут в следующий месяц. Ну, тут сплошные хлопоты, 2 пары птиц выпало дерево, крысы. Вам беречь надо здоровье. Здоровье здесь надо беречь, здесь парная карта дерева выпала. И 2 пары птиц. Здесь курицы, это хлопоты, обычно это семейное что-то. Ну и птицы здесь, да, на веточке сидят, это тоже разговоры, сплошные хлопоты, переживания. Ну по поводу чего? По поводу, во-первых, здоровья. Здесь дерево у нас под снегом выпало, да. Во-вторых, дерево здесь про заморозку каких-то процессов и не очень быстрый может быть рост. К концу периода может быть динамика в ваших делах, ну, как-то замедлится. И придется очень сильно как-то хлопотать, бегать, звонить, суетиться, стучать ножками, ручками для того, чтобы дела начали как-то побыстрее разрешаться. Также дерево, конечно, это и семья, и родственники, и беспокойство по поводу них, потому что курицы у нас, да, это вот бегают они здесь по двору, соответственно, это тоже семья, это дети, ну и прочие родственники, и за кого в том числе будете переживать, хлопотать и очень много общаться. Здесь такой родственник какой-то круг идет. Крысы это тоже, да, про суету, про поиск ответов. В чем? С родственниками, со здоровьем, не только своим, хотя своим тоже может быть, вот, но и родственников. Очень много тут каких-то мелочей прям в конце периода навалится, и очень много придется тут прям так разгребать, так скажем. Не только свое, повторюсь, не только свое. Очень много какой-то, ну, такой динамики, но она, с одной стороны, много хлопот, а с другой стороны, мало выхлопа. Потому что, да, у нас 2 карты, это суета, хлопоты, а дерево это медленно. Много хлопот, мало действий. Необходимость как-то, ну, покопаться, может быть, в деталях, в каких-то нюансах разобраться, для того, чтобы процессы начали быстро как-то развиваться. Также, если будет актуальна тема здоровья, здесь тоже придется что-то как-то посуетиться, побегать, потому что проблема может быть какой-то вот такой вот странноватой. И в плане здоровья, да, стоит быть внимательными к работе ЖКТ, возможные отравления, в том числе из-за грязных рук, например, да, плохо помытых там, овощей и фруктов. Кто едет, например, на моря, да, то следить, собственно, за периодами купаний, чтобы не пить воду из водоемов, потому что, да, возможно, вот отравления такие вот, ну, из-за нечистоплотности чего-то. Ну, когда очень много народу, да, вот эти все вирусня разносятся, да, вот здесь я вижу очень много вот людей, и, возможно, да, вот из-за чего плохое самочувствие, из-за того, что очень много людей в одном пространстве собралось. Вот из-за этого тоже могут быть вот такие вот хлопотные вещи. Так, собственно, вот все, что да, я хотела сказать по раскладу. Такой тоже простой расклад, как и все вот эти цыганские расклады, так называемые, да, это тоже у нас рубрика цыганских раскладов. Друзья, я всегда благодарна за вашу обратную связь, за ваше внимание. В комментариях можно писать свои пожелания.
что бы вам хотелось видеть на канале, какие, может быть, видеоуроки, про какие карты, про какие расклады, может быть, какие онлайн-расклады. Тут еще предлагали сделать расклад на 4 короля, но, честно говоря, я не гадаю на обычных игральных картах, прям вот так вот, да, как на Ленорман, например, или как на других оракулах. Вот, поэтому актуальность темы расклада на 4 короля, ну, не знаю, если только на 4 короля из Таро. Вот, может быть, да, есть какие-то пожелания на онлайн-гадания. Приходите в открытые группы в Телеграм-канале, группы ВКонтакте. Вход свободный, все ссылочки я оставляю в описании под видео и в комментариях. И до скорых встреч!